Все правильно, Риночка меня. Маленький кораблик из обыкновенной бумаги, словно лайнер по морю скользит. Он плывет куда-то в сказочные дальние страны. Неизвестных тайнах, неизведанным островам. Что же он ищет там? Что же он ищет там? Да, пожалуй, и не знает сам. Маленький кораблик, шторма не борется, борется с волнами, белый туман. Маленький кораблик, птица белой птицей, маленький кораблик, капитан. Я думала, на репетиции, как она? Я свой